В Главное управление Национальной полиции в Полтавской области поступил сигнал о том, что в одном из супермаркетов города Полтавы э, произошли выстрелы. Э, на место выехала тут же следственная оперативная группа, которая по горячим следам задержала мужчину. Э, это был 38-летний житель города Полтавы, э, который намеревался вынести из супермаркета, э, спрятав у себя под э, свитер э, дезодорант. И охрана, заметив, сделала ему замечание, после чего э, разгорелся конфликт. В результате человек вытащил оружие и произвел выстрелы. Э, на счастье, пуля не попала ни в кого из. Э... Посетители супермаркета она отскочила в пол и в стену. По горячим следам указанного гражданина задержали. Им оказался уже ранее судимый житель, как я уже ранее сказал, города Полтавы. Его поместили по 208 в изолятор временного содержания. С ним начали проводить следственные действия, в результате чего было установлено, что указанный гражданин входит в так называемую группу преступную, которая действовала долгое, длительное время на территории Полтавы, имеет свою кличку, так сказать, псевдоним. В настоящий момент он уже задержан, арестован на момент проведения следственных действий на два месяца. В ЕРДР внесены ведомости по части 4 статьи 296 хулиганства и санкция статьи предусматривает лишение свободы от 3 до 7 лет. Ввечері по системі відеонагляду було виявлено, що покупець, забувши, заплатити за товар, вийшов через касову зону, після чого його було зупинено, запропоновано заплатити за даний товар, на що чоловік відмовився, після чого йому було запропоновано пройти приміщення, щоб дочекатися наряду поліції. На що він відреагував агресивно, достав пістолет, почав погрожувати, що буде стріляти. На той час в магазині було дуже багато покупців. Мною була застосована сила, щоб уникнути травмування людей, але чоловікові все одно вдалося один раз вистрелити в пол, після чого ми його затримали. и дочекалися наряду полиции.